Всем привет! С вами новости. Шпионы! Не надо вам подавать котичку, маленькую бегемотичку. А помнишь кошечку? Не хотите ее подавать, такую молодочку? Нет. Чтобы я вам ее подала. Хочу. Давайте деньги. 1000 рублей. Настоящие 1000. Ладно. Хотя это бабушки. Потом бабушки вернулись. Ладно. Котиком. Мяу-мяу-мяу. Это не 1000, еще одну надо. Еще одну. 10. Ты ладно, что я вам отдаю котику. Подождите, я отнесу эту заведующему и котику вам отдам. Ладно? Да. Плохой котик, ты был моим любимым. А Боря был здесь. Лапочка ты моя. Варюшечка. Ну, колготочка ты моя. Нет, он ходит спать. Кофочка не подает, но остальное все подает. Мебель всякие. Кроватки. Обманщики. Извините. Это маленький, он ходит спать. Ему 4.